сохранять спокойствие. Мы захватили это судно. Да, не с места. Вдвоем с ним не управиться. Даже из гавани не выйти. Сынок, я капитан Джек Воробей. Смекаешь? Командор! Они захватили судно! Это за нами. Обыскать все трюмы, все каюты до самого днища! Отставить! Всем на перехватчик! Живо! Благодарю, командор! Вы помогли нам отплыть!